Вот, ребят. У нас снег идет, но еле-еле заметно. Вот, смотрите на фонаре. Вот такая вот метель. То здесь вот видно, снег идет. Как медведь, как медведь. Грелся? Такая вот у нас метель. Еще увидимся, как выйдем на улицу. Я просто сейчас в ресторане, далеко от моего дома. Километров, наверное, 50 отсюда. Еще увидимся. Вот, ребят, смотрите, если вам видно, вот. Да, ну видишь, блядь. Намного. Метель, порыв ветра до 16 метров в секунду. Вот нас даже видно, снег идет. Да он как бы что, он и не сидел, но он просто перестал пить, а есть и не стал, да. Ничего не перестал. Посмотри, как Там не метет, там просто снег. снег. Не, вот, ну, ты вспомни. Красиво, предновогодний снегопад у нас. Точнее, метель предновогодний, потому что видите, как метет. Ладно, ребят, вот у нас видео уже завершается. Как раз с этим снегопадом. А вторая часть у нас выйдет еще. Про второй день метели. Шурпу сварили, поставили, слушай, вот они сманули эту полпачки майонеза туда, вот, провансали, 300 грамм, 150, туда, а потом Вот видите, какая метель. хлеб обязательно, на хлеб там, блядь, еще вот так вот, полосочка, блядь. Если я столько майонеза съел, я А ты можешь, когда ты везешь Еще раз говорю, порыв ветра до 16 метров в секунду. Очень сильный ветер. Ладно, ребята. Всем пока. Вот именно наше видео совершается этим снеговым зарядом. Такая прям метель сильная. Ну ладно, ребят, всем пока. С вами был Охота за грузом в МАО.
Вторая часть у нас выйдет еще. Ну вот, ребята, это у нас самое короткое видео про вторую часть. Как видите, у нас после вот этого сильного снежного заряда, продолжительного, который длился 4 часа, у нас небо прояснилось буквально за час после снегопада. Ну, отдельный район еще чередуется со снегопадами. Но сегодня я решил вам показать далекую низовую метель, которая там вот только что сейчас прошла, вот так вот. И там тоже вот чуть-чуть прошла метель низовая. Сейчас попробую показать. Да ветер, конечно, с порывами дует, поэтому не сразу попробую поймать низовую метель. Но сегодня синоптики говорят, что при сильном ветре местами могут наблюдаться низовые метели. Давай сейчас издалека. Время сейчас 9 вечера. Мы сейчас поедем домой скоро. Мы сейчас просто отмечаем день рождения, а мой дом очень далеко. Я наверное, скорее всего, сегодня пойду к бабулечке. Да, хотя она завтра работает. Вот. Вот если вот эти вот две вот такие полосы, это там снежные заряды. Ну, конвекция, потому что у нас в этом видео у нас... Ой, я прям в снег наступил. Извините. Я думал, там дорога, а я в снег случайно уперся. Я не особо долго буду снимать, потому что очень холодно. Потому что сейчас из-за сильного ветра ощущается как минус 20. Смотрите, как деревья прям шатаются. Вот видите? Это ветки так сильно шатаются. Это не куст, это реально дерево. Смотрите, как вот это дерево шатается. Вот. Видели низовую метель? Она там сейчас только что прошла. Вы, надеюсь, видели? Я не успел его показать, но я думаю, вы видели. У нас сейчас при температуре минус 10 ощущается как минус 20. Это все из-за сильного ветра. Вон там. Во-во-во, смотрите, вон там. Низовая метель. Сейчас попробую поймать. Вот она, видите, вон она. Там вдалеке вот наблюдается низовая метель. Но они совсем далеко. Меня почему-то эти низовые метели не касаются. Вон они там. Вот видите. Там совсем далеко. Прям четко видно низовую метель. Вот именно туда сейчас надо сфокусироваться. Плюс у меня еще и телефон садится, он 26 уже процентов. Поэтому я особо долго буду. Вот. Вот метель низовая, вот она. Вот такая. Видите, вот она прошла. Низовая метель. Вот она сейчас туда ушла. Низовая метель. Вы, надеюсь, видели, какая сейчас сильная низовая метель прям поднялась? То она прям вот там, на горе. Сейчас еще раз попробую поймать. Ладно, одному разу достаточно такую сильную метель поймать. Вообще иногда от низовой метели иногда теряется снежный покров. Ну, если он совсем тонкий. Когда перенос снега вот при тонком снежном покрове, бывает вообще пропадает. Ну, как образуется вместо снежного покрова такие линии снежные. Ой, ладно, ребята, а то у меня руки ужасно мерзнут. Вот показал вам далекую низовую метель, которая сейчас в горах прям бушевала в горе. У нас днем довольно-таки сильная метель, как и вчера. Вот там у нас, кстати, куча дождевые проходят. Вот там. Ой, ладно, ребята. Всем пока. Ну, ребят, смотрите, какая метель. Смотрите, какой ветер.
Не, ну почему же? Даже очень ничего. Вот такая к вечеру разбушевалась у нас пурга. Скажу. Вот мазы. Сейчас, подождите, вот это. Да. Такая вот у нас метель. Печально, что ничего не оставили. А может и хорошо. Конечно, оно потом уже невкусно. Всего он так жрать захотел. Ну что, разбиралась? Нет еще. А, все, если Вот такая вот метель. А вон тут теперь смотри. Чего? Вон мою сумку. Какой это там сладости? Ой, машинка какая классная. Ой, какая классная. Вот такая у нас метель разбушевалась, когда приехали. Я решила вот так. Ты тоже меня? Да. Класс, я вообще люблю косметику. Тут время у нас И ты прикинь, у меня крем... уже половина 12-го. Почти ночь. Только закончился. Вроде ехали было тихо. Сейчас такая метель разбушевалась. Ну, она такая слабая, конечно. А где это-то? Что, потеряла? А этот, рисер, как его? Ну, так вот у нас. Тигренок. Ладно, ребят, вот Нет. вот эти дни, которые я снимал шквал, то есть снежный шквал, конвекцию. Все заснял. Я тебе еще говорю, ты мне, ты сказала нет. Низовую метель мне даже удалось заснять. Так что вот. Ну, ладно, ребят, всем пока. Вот это вот у нас уже 26 декабря у нас заканчивается. Тихонько. Всем пока. Ребят, решил съемку немножко продолжить. Смотрите, вот она началась метель. Мам, дашь мне пакет, он порвался? Сейчас. Переложить. Смотрите, какой ветер. Сейчас. Вот видите, какая метель. Пакет. Это они вот такие пакеты. Да. Вот не лезет. Гость такой. Большой. Сейчас, видите, уже ослабывает. Но она периодически такая. Не, в феврале будет 8000 баллов. Да, ты говорила. Так что имей в виду. Пойдем. Болталась. Ну, кстати, как вариант, ты если хочешь, можешь его подклеить. Да, ребят, вот такая у нас метель. Вот именно это видео совершается вот с этой вот метелью. Это на самом деле очень слабый снежный шквал. Потому что сейчас действует конвекция еще. Недавно сейчас небо прояснилось. Вы, наверное, помните видео. Показывал вам низовую метель. Вторая часть у нас сейчас. Тут такая вот вьюга завершает наше видео. Ну, сейчас порывы ветра еще достигают 16 метров в секунду. Вчера, как он говорит, достигали 22. Но сегодня, мне кажется, тоже какой-то тоже штормовой ветер. Смотрите, какая метель. Во-во-во, смотрите, какой ветер. Ой, слушайте, к ночи усилились порывы ветра. Кстати, у нас ночь наступила, у нас ветер
усилился до 20 метров в секунду. Вот когда, пока мы были в ресторане, порывы достигали 16. Сейчас буквально, видите, опять штормовой какой-то подул. И такая, видите, пурга началась. Вообще, пока мы были в ресторане, было спокойно. Но была, конечно, такой, точнее, ветер, ну, не очень, конечно, сильный. Но низовую метель было наблюдать. И сейчас, смотрите, вот как приехал домой, вот смотрите, что произошло. Вот видите? Ветер усилился, и вот у нас пурга началась. Слабый снежный шквал. Мы обещали позвонить. Сейчас я позвоню. Смотрите, как кружится. Видите, какой ветер? Сейчас я сделаю так, чтобы вы видели, как у нас шевелятся ветки и метель. Вот, ребят, смотрите, какой ветер. Сейчас давайте включу фотографию. Без кофе. Я ему сегодня... Мы с ним договорились, что я ему на все там праздники, дни рождения дарю только кофе. А Оксанка могла бы договориться, ему мать вообще ничего не дает. Да, вот такая у нас разыгралась вьюга посреди ночи. Причем это все началось, пока вот там приехали пока. Вот такая пурга. Короче говоря. Ну, конечно, пурга. Не скажу, что прям пурга. Пурга у нас формируется, когда вот ветер очень сильный. Когда вот это вот метет так, что даже видно мглу снежную. Да, ребят, вот в нашем видео у нас, точнее, наше видео, как я вам говорю, завершает метель. Что у вас там за шумы? Вы где, в метро? Это кто это там? Где тебя там носит? А где Оксана Вячеславовна? Где Оксана Вячеславовна? Ну, сейчас уже метель прекращается. Сейчас вот так покажу. Давай. Кому? Кому точнее? Ну какой пузатый. Ну ладно, ребят, Кому из нас двоих? вот это видео у нас совершилось метелью. Точнее, даже Что тогда достаточно сильной метелью. Надеживаешь. Бессовестный. Вот у меня появился подарок новый. Часики. Давай жениха, обещал, хочу жениха. Если вам это видео понравилось, ставьте лайк. Всем пока.